В наши дни проблемы экологии приобретают повышенную актуальность. В городах автомобильные выхлопные газы – это одни из наиболее вредных веществ для окружающей среды и здоровья человека. Поэтому сотрудники службы экологической и технической безопасности города Ош и патрульная служба милиции провели совместные рейды по измерению уровня выбросов вредных веществ в атмосферный воздух автомобилями. Дизельные автомобили проверялись с помощью специального аппарата. Эксперты проверили около 30 машин, и только у одной из них выявили превышение нормы выхлопных газов. Водитель, эксплуатируя такой автомобиль, нарушил требования законодательства. Это не из-за того, что у меня старая машина, а из-за качества солярки. Я не знал, что все в таком плачевном состоянии. Я отвезу машину на проверку. За превышение нормы водителей штрафуют. Для юридических лиц сумма штрафа составляет 23 тысячи сомов, а для физических лиц 7500 сомов. По словам сотрудников службы экологического и технического надзора, норма не должна превышать отметки 40 на специальном аппарате. Это специальный аппарат, который проверяет норму у дизельных автомобилей. Вот таким образом мы проводим проверку. В случае превышения нормы загрязняется атмосферный воздух. Это наносит вред здоровью человека. Чтобы избежать подобных нарушений, водители должны своевременно проводить технический осмотр автомобилей. Если этим пренебрегать, урон наносится не только экологии. Плохое состояние авто может привести к дорожно-транспортным происшествиям. Водители должны проходить техосмотр каждые полгода. Владельцы авто должны задумываться о том, не наносят ли они вред окружающей среде и с ответственностью ухаживать за своей машиной. Наша главная цель – это защита окружающей среды и атмосферного воздуха. Поэтому мы часто проводим разъяснительные работы и рейды. За этот год мы оштрафовали 5 машин за то, что они превысили нормы по выхлопным газам. Сейчас молодежь в этом вопросе активная, потому что они поддерживают нас и сами стараются заботиться об экологии. По мнению экспертов, в последнее время все меньше граждан ездит на старых и неисправных машинах. Такие изменения случились в результате предварительных разъяснительных работ, а в городе Ош с начала года зарегистрировано 500 случаев нанесения ущерба экологии. Нагима Бакаева, Уран Надишев, ЛТР, город Ош.